mm you -hmm. середины 60-х до середины 80-х, когда, по сути, возглавлял город Михаил Афанасьевич со своей командой, с такими замечательными людьми, как Бондаренко, как Журавлев и ныне присутствующими Анатолий Александрович Пифанов. Все они почетные граждане города. Вот по большому Берет зависть, какая мощная команда была сплощена им и какие серьезные изменения за 20 лет были сделаны в городе Сумы. По сути был построен новый город. И какие были ответственные решения, какие были приняты такие шаги, что они вызывали тогда неоднозначную реакцию, но вот по прошествии многих лет мы все-таки должны низко поклониться Михаилу Афанасьевичу за те решения, которые он принял. И сегодня суммы имеют тот облик, который имеют. Мы потихоньку восстанавливаем наследие Лужпы. Восстановлен фонтан Садко, аутентично тому, как он работал с 1985 -го года. Сегодня восстановлен фонтан Вчера мы его открыли возле гостиницы Сумы. Фонтан европейский также работает как во времена лужбы. У нас много заданий восстановить наследие, в том числе и детский парк, который благодаря усилиям, в том числе и Анатолия Александровича Пифанова города потихоньку возрождается. Мы сделали то, что были обязаны сделать, и я счастлив тому, что два коллектива лучших коллектива в городе Сумы это компании «Технология» и компании «Гуала Кложенс Украина», подставили плечо городу и показали образец возведения таких объектов. Город наш живет, город наш, несмотря ни на какие финансовые и экономические трудности, развивается. И я верю в то, что мы все, что завещал нам Михаил Афанасьевич Служба, выполним, и наш город будет еще краше. Спасибо вам, сумчане, за вашу работу. Работу делал в течение где-то пяти месяцев, и в этой работе не только вложен мой труд, мои силы, и здесь труд городских власти, городской власти и мецената. И результат вот, совместной работы, я думаю, что оценит жители города бралась специально, так природный камень. Это означает, что когда-то вот эти, эта местность тоже была как разрушенная, как кусок, ну брошенное место было. И благодаря лужбы это место стало вот таким, как который на сегодняшний день. Глыба означает что вот то, что было и стоит генплан справа, который Михаил Афанасьевич думал создавать в этом месте такой же такой план. И, и наверху герб города. То есть это получается, что он любит свой город и из разрушенного создает красивое новое для жителей, для города. Эмоция, она связана с тем, что делал Лушпа. Он возрождал город. И сегодня те строители и плюс предприниматели, которые работают в городе, дают частицу своего сердца, своей души возрождения города. Вот это и есть эмоция настоящая. И плюс огромная благодарность, то, что сегодня предприятие «Технология», которую возглавляет Владимир Заяц, дает часть своей прибыли для того, чтобы вот такие прекрасные памятники, скульптуры выдающимся людям были у нас в городе. Мы к этому дню шли целый год, год позади, и э, самая большая эмоция, что все это свершилось, и мы этому очень-очень рады. Он э, создавал этот город, ну город был как город, но надо было делать его идти впереди, делать ее европейским городом. Потому и эти проспекты Харьковский, Курский, 150 метров ширина проспекта Харьковского, это не, не в каждом областном центре. И даже в Киеве этого я, кроме Крещатика, я не видел проспекты такие. Поэтому жизнь его, он здесь родился и он здесь умер. С памятью всегда о людях сумских о сумчанах и, конечно, о городе Сумы. И когда последние моменты были в его жизни, он говорит, не забывай меня, не забывай свой город, приезжает в этот город, там есть где тебе жить, приезжай и будь ты здесь.